Распутаем любой кармический узел. Обращайтесь. Недорого. Нет, спасибо. Вот, окей. Сейчас чай пойдем попивать. Чем бы нам заняться вечером? В понедельник обычно мы думаем. Но только не тем, чем вчера. Это точно. Всегда что-то новенькое. Я придумал всегда что-то новенькое. Незабываемый вечер. В кругу друзей. Андрюша, а ты вот хотел как раз на турник сходить. Да. Лучше гребля. Не сказать хуже. Плотненько. Они туда, наверное, мокрую. Нет, это можно. Можно молочку. Когда ты одеваешь, ты натягиваешь, а можно я молочком еще, так, знаешь, протирать. Кстати, есть молоко? Нет. Ну ладно.